Хочу представить вам ювелирное украшение из коллекции Лесничего. Такие украшения носили древние резчики из Техаса. Изделие выковано из валерийской стали. Находка датируется, не приведи Господь, каким веком. И спешу заметить, эта находка уже и не из огорода, а из леса. К сожалению, не было возможности проводить съемку в лесу, так как уже смеркалось, ибо поехал под вечер. Огород у меня еще не просох после дождей, а контент нужно было делать. В лесу все-таки по суше будет. Но кто понял, тот понял. Это цепь от бензопилы. Лежала почти на поверхности, забрал в качестве трофея. Есть еще находки, позже выложу.